Всем хай, с вами Фоксан. Сегодня мы будем играть в заказ Тайы. Будем выживать за Дейнониха. Будем его растить и может кого-то терроризировать наконец. Так, заходим на 4-й сервер. Опа. Стоп. Хотите прикол? Коси, блин, убил. Прикиньте, вот только, реально, только заспавнился я в мире, увидел цель, а он сразу раз и подбежал и грохнул меня. Бляха.